Китайский рынок всем интересно почему сейчас лес в одессе вот евгений познакомился до да. женя расскажи буквально в двух словах что почему Да, конечно потом как закупили за рейку как продаем по штучной розницей от брусьев туреек размеры различные длина также различные ага. метр два три 4 6 ага. если я смотрю кстати такие наличники вот ребята кому надо Наличные. Такие вот речки, штапики, маленькие. Вот, кстати, большие есть, прямо большого диаметра. Скажи, пожалуйста, как оно считается? В... Метражом. А, цена за метр. А если на кубы? Если кубы, куб выходит в половиной тысяч. Это если мы доской берем, ага. около, 15... Да.. около 15 тысяч выходит за рейку. рейка идет дороже. На ага, а, рей рей рейка 15 а, и 13. 13,5 идет куб. Это доски. Это доска такая, как 25 на 200. Такая, как допустим 40 на 200, 50 на 200. Угу. Все это считается. Угу. Также изготавливается... А вы пересчитываете просто складываешь кубов в рейку? Также изготавливаются различные изделия. Такие как ступени, кровати. Ну, это отдельно, полки. Это, это отдельно. Давайте да. сейчас ну, Женя расскажет про лес, вернее, уже рассказал да, цены. А в следующем видео я расскажу, что он, можно, что, что он может сделать из этого дерева. Это я вам сейчас покажу буквально там через пару минут. Константин Мирогрупп заказывайте дети в стиль БВХ мибра.